Представьте, что вы наконец-то проспали всю ночь, ни разу не встав в туалет. Утром в зеркале нет привычных отеков и мешков под глазами, а в пояснице появилась давно забытая легкость. Это не мечта, а результат работы чистых почек. Еще в 1967 году врачебная школа знала секрет, как добиться такого состояния без химии. Почки — это молчаливые труженики, которые терпят годами. Когда этот фильтр забивается, организм начинает буквально тонуть в продуктах распада. Отсюда ночные пробуждения, усталость и скачки давления. Дело не в годах, а в чистоте системы. Я поделюсь методом из старых архивов, который заставляет почки промываться до скрипа. Почему почки будят нас по ночам? Многие ошибочно полагают, что частые походы в туалет — это лишь проблема мочевого пузыря. На самом деле это крик о помощи от ваших почек. Представьте их как сложнейший фильтр из миллионов мембран. Со временем из-за соли и лекарств эти мембраны заиливаются. Почка теряет способность концентрировать мочу и вынуждена прогонять через себя литры воды, чтобы вымыть токсины. Днем, когда вы активны, кровоток в почках затруднен. Но как только вы ложитесь, тело расслабляется, и почки начинают авральную работу. Они буквально будят вас, пытаясь наверстать упущенное за день. Рецепт солнечного пшена из старой школы. В справочниках 60-х годов пшено называли санитаром почек. В нем есть уникальные вещества, которые работают как мягкая губка для солей и песка. Секрет не в каше, а в особой экстракции. Возьмите 1 стакан ярко-желтого пшена. Тщательно промойте его прохладной водой 3 или 4 раза. Высыпьте зерно в 3-литровую стеклянную банку и залейте доверху крутым кипятком. Укутайте банку в теплое одеяло и оставьте настаиваться ровно на 1 сутки в темном месте. Как принимать пшенный настой? Через 24 часа вода в банке станет белой и немного густой, похожей на молоко. Это и есть ваше лекарство. Саму крупу можно использовать для еды, но лечебная сила теперь в жидкости. Эту белую взвесь нужно пить в течение дня небольшими глотками каждые 1,5 или 2 часа. Весь объем должен быть выпит за световой день. Курс очищения составляет от 7 до 14 дней. Облегчение и спокойная ночь без пробуждений обычно наступают уже на 3-й или 4-й день. Моча может стать мутной, так как выходят застарелые соли. Питание для поддержки фильтров. Чтобы закрепить результат, нужно убрать врагов и добавить друзей. Главный враг — это скрытая соль в колбасах, соусах и консервах. Она парализует работу почечных канальцев. Также на время очищения исключите наваристые мясные бульоны. Ваш лучший друг в этот период — тыква. В советских санаториях ее называли оранжевым доктором за мягкий мочегонный эффект. Вторым союзником станет клюквенный или брусничный морс без сахара. Эти ягоды работают как природный антисептик, снимая скрытые воспаления. Механическая прокачка через движение. Почки обожают движение и ненавидят застой. Первое упражнение — ходьба на ягодицах. Садитесь на пол, выпрямите ноги и передвигайтесь вперед и назад на 2 метра в течение 5 минут. Это создает глубокий массаж поясницы, и кровь начинает активнее фильтроваться. Второе упражнение — медленная кошечка. Встаньте на четвереньки, плавно прогибайте и выгибайте спину 15 раз. Это движение работает как насос. На прогибе почки сжимаются, выдавливая старую кровь, а на выгибании наполняются свежей и богатой кислородом. Важное предупреждение для безопасности. Этот метод категорически не подходит людям с крупными камнями в почках, так как они могут начать движение. Также нельзя заниматься самолечением при остром пиелонефрите или высокой температуре. Перед началом курса обязательно посоветуйтесь со своим лечащим врачом. Здоровье требует мудрости и бережного отношения. Чистые почки — это ваш билет в жизнь без отеков и бессонных ночей. Дайте своему телу немного заботы,
и оно ответит вам благодарностью.